Представляем обновленную модель уличного камина Pro 800 в сочетании элегантности и функциональности, которая станет настоящим украшением вашего пространства. Мы учли все пожелания пользователей и внесли несколько улучшений для максимального комфорта. Удобные колеса для легкости перемещения, лючок для простоты розжига, стильный колпак, завершивший образ камина. Этот уличный камин огненная труба не просто источник тепла, а настоящая дизайнерская деталь, которая придаст вашему двору, зоне отдыха или ресторану уникальный шарм. Он создаст атмосферу уюта и уединения, превращая любое пространство в уголок комфорта и спокойствия. Работающий на экологически чистых пеллетах, камин сочетает в себе высокую эффективность и минимальное воздействие на окружающую среду. Бункер емкостью 2,6 кг позволяет ему работать без перерыва в течение 3 часов, а мощность в 5 кВт обогревает в радиусе до 2 метров. В комплект входит камин в сборе, газовая горелка для удобного розжига, 40 кг пеллетов. Камин Pro 800 станет отличным выбором как для личного пользования, так и в качестве стильного подарка, который впечатлит своим дизайном и высокой функциональностью.